Так, вот наша лодочка. Сейчас мы даже начнем. А меня опять. Теперь с вами дважды в день. Один причем. Топ-топ-топ. И это кораблик с лего кратом. Первая его форма. Просто такой вот кораблик. Теперь знаем его вторую форму. Оп. Топ. Так. Соединяем эти части. Разбираем эти части. Итак. Так, вторая часть. Вторая часть. Будем берем. Раз у нас тут лодкообразная ситуация, значит все тут корабли. Все образы тут корабли. Это еще длиннее. А относится тут на воздухе. Вот. Так, это второй вид грузовой лодки. А что там в третьем виде? Давай, закругляйся, мне нужен телефон. Так, вот так. Вот так. Вот так вот. Теперь. Теперь. Это. Так. Ready образ. Вот, смотрите. Это третья часть корабля. Человек на этом корабле уже может. Но лодка не закрыта. Все. Разбираем снова первый образ жизни. Так, рыбка. Триша, отстань. Я уже всех нашел. И причем и вот так ставим. И вот так. Ставим. Мешай, Гриша. Ставим. Вот так. Котик, милый котик. Гриша, не мешай. Что? Причем большая часть. Отдай. Иди. И вот так. Это весь первый образ. И я Да это Гриша мешает мне. Вот. Все. И вот так. Все, до свидания. С вами был я, Смылка. Пока-пока.